Бали, Бир-парк. Вот эти, наверное, выдерживают человека. Ну да, попробуй встань. Ну, а меня заругают. Нет, можно. Туристам можно. Сверху курица сидит. Не плевать. Ой, какой здоровый клювище. Ты кто? Сейчас как тебе. А, понятно, я понял. Я все понял. А ты? Кто? Пою. Эдик, я вижу там шапочки. Где шапочки? А, да, шапочки. И сейчас она не нужна. Опа. Ой. Хорошая, видишь, зонтик. Он так тебя свистом проводил. Кто? Какаду. Курица. А, Вот это, я так понимаю, хайчит, это, наверное, они были пойманы, в что каком ли? году, когда? Ну, в 23-м. Сенегал Перец, это вот попугай какой-то сенегальский. Угу. Ну, вот такие места я не знаю, сидит. Триера. Их что, на природе ловят? Ну, видимо, привезли. Вон курица ходит опять та же самая. Цыпа, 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 цыпа. Ой, слушай, он на лапах сидит просто. А они, оказывается, так могут их согнуть Да, вот сидит так в на лапах обратную сторону. и что-то там ищет. Цыпа, цыпа, цыпа. Ах, вот как у них. Он там- Он разглядывает, да. А вон там курицы А пошли, здесь, видишь, посмотри. как бы- Вон там курица. это же цесарки или кто это? Да нет, это какие-то дики. А это, да? Это не павлиньи самки? Мы здесь кормили пеликанов. Пеликаны дальше. Точно, рыбки. О, идут сюда. А вот еще кто-то. А здесь в клетках сидят. Слушай, вот тут вообще прекрасно. Слушай, они могут вообще убежать, переместиться куда угодно. А тут я. Надо этот убрать зонтик, он их пугает.
11:30. Очень используют это хабит.